Глава 1. Почему о твоем уважении не рассказывают в книжках по психологии? Если честно, с этим вопросом все всегда крутят у виска. Вот зачем вообще мужчине эти границы, зачем держать спину ровно, и что за странная идея не просить уважения, а просто быть таким, чтобы его чувствовали? Казалось бы, какая разница, главное — любовь, общие интересы, романтика, обеды по пятницам, а все остальное приложится. Но это все красиво только на словах. В жизни все куда злее. Вот посмотрите, сколько раз бывало, что мужик вроде старается, цветы дарит, деньги в дом несет, а дома холод. Или наоборот, у кого-то все по расписанию, на кухне порядок, никто не орет, но уважение в этих стенах, как весной снега. Да, бывает, что и сам уже не веришь, что все зависит от тебя. И все-таки, когда уважения нет, ты это чувствуешь каждой клеткой, хоть тебе в лицо про это никто не скажет. Знаешь, когда это особенно бьет? Когда ты вдруг ловишь себя на том, что готов простить что угодно, лишь бы не потерять ее внимание. Она опоздала, ну бывает, не написала, да ладно, наверное, устала, пошутила жестко на людях, ну, все же смеются. И так раз за разом. Но почему-то после этого ощущения, что тебя уважают, становится все меньше, а себя ты начинаешь терять все больше. Вот у меня был друг Леха, всегда шутил, что главное не париться, но когда жена начала чуть что на него прикрикивать при других, он только отшучивался. Мол, да ладно, она же своя. А потом, знаешь, к концу года уже и дома с ним никто не советовался, и на дачу без него ездили, и на праздниках сидел как мебель. Все потому, что Леха тогда решил, что уважение — это не про него, что проще промолчать и быть удобным. Почему я об этом вообще завел разговор? Потому что это не редкость, это диагноз целого поколения мужчин. Мы слишком часто думаем, что если подстроишься, уступишь, сгладишь острые углы, тебя оценят, поймут, пожалеют, а ты сам будешь для нее самым важным. Но нет. В какой-то момент, замечаешь, ты стал не опорой, а ковриком. И не потому, что она плохая, нет, просто ты сам снял с себя роль мужчины, который требует к себе уважения. А теперь давай на чистоту. Ты ведь тоже хоть раз в жизни чувствовал, что тебя перестают воспринимать всерьез? Пиши в комментариях, бывало у тебя такое. Во 2 главе расскажу, почему момент, когда ты соглашаешься на неуважение, становится точкой невозврата, и как это незаметно ломает всю твою жизнь. Не переключайся дальше, будет о самом болезненном. Глава 2. Тот самый момент, когда ты соглашаешься на неуважение. Честно, этот момент почти никто не замечает сразу. Он не выглядит как скандал или предательство, это всегда что-то из разряда «да ладно, не стоит ругаться из-за ерунды». Ты даже можешь сам себя поймать на мысли, ну что я, мелочный, что ли? Вот только внутри что-то царапается. Вспомни ситуацию. Ты приходишь домой после тяжелого дня, устал как собака. Она говорит что-то на повышенных тонах, или бросает колкость, или вдруг демонстративно уходит в другую комнату. Ты злишься, конечно, но вместо того, чтобы сказать, что тебя это задевает, просто молча садишься на диван, листаешь телефон. Типа пусть само рассосется. Оно никуда не девается, наоборот, этот осадок копится. Она привыкает, что с тобой можно так, что твои чувства не важны. И каждый следующий раз граница сдвигается все дальше. У меня был знакомый Саша, он всегда говорил, не буду устраивать драму, зачем. А его девушка потихоньку начинала позволять себе больше. То упрек при друзьях, то флирт на вечеринке, то молчание днями. Саша все терпел, думал, так сохранит отношения. А на деле только терял себя. И когда в итоге она ушла, он остался не просто один, он остался без ощущения, что его вообще можно уважать. Понимаешь, это ломает не в момент ухода, а задолго до этого, когда ты сам позволяешь переступать через себя. Самое неприятное — это не про какую-то слабость или не мужскую природу. Нет. Это про страх. Страх, что если ты сейчас встанешь и скажешь «со мной так нельзя», она уйдет.
И вот тут начинается то самое. Ты отдаешь свою силу в тысячи мелочей. В этот момент перестаешь быть для нее мужчиной, с которым хочется считаться. Это не значит быть деспотом, нет. Речь о том, чтобы самому себя не сдавать в аренду ради чьего-то удобства. Запомни, уважение не вырастет из молчаливого согласия. Оно вырастает из твоей способности поставить точку там, где большинство только сглатывают обиду. Она может спорить, обижаться, хлопать дверью, но внутри почувствует, перед ней мужчина, а не удобный сосед. И вот тут начинается все самое интересное. Было ли у тебя так, что один раз смолчал, а потом заметил, что тебя воспринимают иначе? Напиши в комментариях. В следующей главе разберем, почему даже мелкое пренебрежение работает как невидимый яд, и как вовремя его распознать, пока не стало поздно. Глава 3. Незаметный яд, как мелкие уступки, разрушают твой фундамент. Смешно, но чаще всего все начинается с чего-то абсолютно невинного. Кто-то скажет, мол, это не принципиально, но забыла позвонить, пообещала и не сделала, сделала тебе неловкую шутку при друзьях, да мало ли мелочей в паре. Но ты же чувствуешь, как внутри что-то скрипит каждый раз, когда ты сам себя уговариваешь. Да ладно, бывает. Вот это бывает самый коварный враг мужского достоинства. Реальная история, мой знакомый Женя. Ему казалось, что он просто человек неконфликтный, и каждый раз, когда девушка переходила грань, а иногда даже не замечала этого, он списывал все на характер у нее такой, не выспалась, наверное. Раз, другой, третий. А потом она уже не стеснялась устраивать сцену в компании его друзей, а он улыбался и кивал, чтобы не портить вечер. Итог? Его перестали воспринимать как мужчину с характером и стержнем. Она в первую очередь. Ему осталось только либо уйти, либо окончательно раствориться в роли универсального друга. Самое страшное, эти маленькие уступки незаметно превращаются в норму. Каждый раз, когда ты позволяешь переступить через свою грань, ты как будто выламываешь кирпичик из своей опоры. Да, никто не ставит табличку «Сегодня я потерял часть уважения к себе». Но именно так и происходит. А потом в какой-то момент ты просыпаешься, смотришь в зеркало и видишь человека, который больше не может сказать «нет», потому что давно забыл, что такое «да» для себя. Знаешь, иногда кажется, вот если я уступлю сейчас, она оценит, будет мне благодарна, станет мягче. Честно? Нет, не станет. Женщина не перестает быть женщиной, она инстинктивно ищет в тебе опору, силу, рамки. Если ты их стираешь ради мира во всем мире, она начинает тебя жалеть, а потом теряет к тебе всякий интерес. А это уже не про любовь, не про страсть, не про уважение. Вспомни, когда ты в последний раз промолчал вместо того, чтобы отстоять себя. К чему это привело? В следующей главе поговорим о том, почему женщины на самом деле проверяют мужчину на прочность и как такие проверки можно превратить в точку роста, а не очередной компромисс со своей самоценностью. Глава 4. Проверки на прочность. Зачем женщины на самом деле тестируют мужчину? Вот что интересно. Многие мужчины злятся или обижаются, когда женщина устраивает какой-то тест. Кто-то воспринимает это как издевку, кто-то как коварство, кто-то начинает отмораживаться, мол, ну и ладно, сама разбирайся. А если честно? Женщина всегда проверяет твои границы не потому, что хочет тебя сломать. Это вообще не про злость. Это про природу. Я еще помню историю моего товарища Сергея. Они с девушкой вместе уже второй год, казалось бы, все понятно друг о друге. И вдруг то она устраивает обидную шутку при его друзьях, то начинает рассказывать про бывшего просто так, для интереса, то откровенно спорит из-за ерунды. Серега сначала все это терпел, думал, да что тут такого, просто настроение у нее плохое. А потом дошло до точки, она откровенно игнорировала его просьбы, и тогда он впервые сказал ей спокойно, без крика, что с ним так нельзя. «Слушай, давай на чистоту, если ты еще раз так сделаешь, мне это не подходит, я просто ухожу».
Что случилось потом? Она резко перестала проверять его на прочность, а уважение стало даже больше. Потому что, как бы ни старалась современная культура рассказать нам про мягких и безграничных мужчин, на деле никто не хочет быть с человеком, который все стерпит ради видимости спокойствия. Это не про любовь. Это про удобство. А женщина, даже самая независимая, ищет рядом не универсальную подушку, а того, за кем можно почувствовать себя защищенной. Парадоксально, но когда ты не реагируешь бурно, не начинаешь доказывать свою правоту, не встаешь в позу, а просто спокойно даешь понять, что вот это для тебя неприемлемо, именно в этот момент ты становишься для нее значимым. Потому что в тебе появляется внутренний стержень, и его не надо доказывать словами. Бывало ли у тебя, что после четкой границы женщина начинала вести себя иначе, спокойнее, с большим уважением? В следующей главе расскажу, как эти проверки и конфликты можно использовать не для выяснения отношений, а чтобы вырасти самому и перестать бояться одиночества. И как именно из этого вырастает уважение не только у нее, но и у самого себя. Глава 5. Как конфликты становятся точкой роста и почему одиночество не самое страшное. Многие мужчины больше всего боятся одного, что если они проявят жесткость, заявят о своей границе, начнут жить по своим правилам, останутся одни. Ну типа, вот сейчас я скажу, что так со мной нельзя, и все, она уйдет, я буду один, и кому я вообще нужен? Честно, я и сам через это проходил, и почти каждый мой друг хотя бы раз сидел с этим страхом вечером на кухне. Но это тот страх, который делает из тебя либо взрослого мужчину, либо вечного удобного мальчика. Возьмем пример. Игорь, 35, работает айтишником. Всегда был за любой кипиш, готов ради девушки и навстречу ночью поехать, и ее проекты поддержать, и любые выходки проглотить. И вот однажды он все же не выдержал, сказал прямо, что больше не потерпит постоянного молчанки и игнора. Боялся ужасно, думал, сейчас она хлопнет дверью, исчезнет, напишет гадости в чате. Но знаешь, что удивительно? Она не ушла. Сначала скандал, потом несколько дней молчания, а потом вдруг все наладилось. Стало проще дышать, исчезла эта вечная тревога, а вдруг не так сделаю, и все рухнет. Почему так происходит? Да потому что женщина ощущает, что рядом, наконец, взрослый человек, с которым можно строить настоящее, а не играть в мамку и сыночка. И даже если после твоей границы она уходит, значит, не та женщина. Зато остаешься сам с собой и понимаешь, что больше не будешь прогибаться, терять уважение к себе, разменивать свою жизнь на теплый чай и видимость покоя. Важно вот что. Одиночество после разрыва – это не катастрофа, а старт для новой жизни, где ты сам для себя и опора, и авторитет. Только в этот момент к тебе начинают тянуться не те, кто любит твои слабости, а те, кто уважает твою силу. И тогда возникает новая уверенность, если кто-то рядом потому, что ценит тебя, а не потому, что удобно. А у тебя бывало, что страх остаться одному мешал сказать правду? В следующей главе разберем, как этот внутренний сдвиг постепенно меняет твои отношения со всем миром и почему уважение начинается не с других, а с самого себя. Будет неожиданно, обещаю. Глава 6. Когда меняешься внутри, меняется весь мир вокруг. Знаешь, как бывает? Вроде бы сделал шаг впервые, сказал «нет», наконец отказался быть вечным решателем проблем, и вдруг замечаешь, вокруг все по чуть-чуть становится другим. Коллеги перестают вешать на тебя лишние задачи, друзья уважают твое время, даже мама меньше тревожится, если ты пропал на день-два. Как будто ты сам разрешил себе быть тем, кем действительно хочешь. Есть в этом что-то даже освобождающее. Ты вдруг ловишь кайф не от того, что кто-то похвалил или не устроил скандал, а от того, что сам не сдал себя на мелкие уступки. Это как в спортзале. Сначала тяжело, потом втягиваешься, а потом уже не представляешь, как раньше жил без дисциплины. Вот и с уважением все начинается с одного «нет», и дальше появляется внутренний костяк, который видно невооруженным глазом. Я заметил на себе, когда стал четче держать свои границы
исчезла вечная тревога. Перестал ждать, когда оценят. Перестал объяснять свои поступки. Перестал извиняться за то, что выбираю себя. И что поразительно, люди это чувствуют, даже если ты ничего не декларируешь вслух. Раньше было так: стоит промолчать, и на тебе уже сидят. А сейчас даже молча дают пространство. Почему? Потому что мир всегда подстраивается под твои внутренние правила, даже если ты их не афишируешь. Мой коллега Антон тоже делился. Раньше думал, если не подстраиваться под каждого, останусь без друзей. А оказалось наоборот. Когда начал говорить правду, вокруг остались только те, с кем реально можно быть собой. Остальные как-то сами отползли. Легкость, слушай, как будто заново дышать начал. Вот и выходит, что уважение — это не разовое действие, а новый способ жить. Да, остаются люди, которым ты по-прежнему не нравишься, и слава Богу. Потому что чем честнее ты с собой, тем чище становится твое окружение. А у тебя было, что после внутреннего перелома люди вокруг стали вести себя с тобой иначе? Подумай об этом. В следующей главе поговорим, как научиться не делиться всем подряд, почему не стоит превращать себя в открытый дневник и как сохранить ту самую притягательную недосказанность. Глава 7. Почему не стоит раскрывать душу до дна, притягательность недосказанности. В какой-то момент хочется все рассказать. Особенно если женщина говорит: «Я хочу знать тебя полностью, делись, не держи в себе». И вроде бы правильно, ведь отношения строятся на честности. Но знаешь, чем все заканчивается, когда ты превращаешься в открытый дневник? Она перестает видеть в тебе мужчину, к которому хочется тянуться. Ты становишься слишком предсказуемым, а притяжение исчезает, как утренний туман. У меня был случай знакомый Никита, парень без комплексов, мог вывалить все свои страхи, проблемы, прошлое разочарование за первые пару месяцев. Он думал, что так сблизится с девушкой, что она начнет его ценить сильнее. Но все вышло наоборот, ей стало скучно. Пропала вот эта загадка, ради которой хочется узнавать тебя дальше. Через полгода она ушла к другому тому, кто меньше говорил и больше держал себя в руках. Честно, это не про ложь. Это про сохранение внутреннего пространства. Женщина не хочет быть твоим психотерапевтом, ей не нужно каждый день копаться в твоих сомнениях, ловить твои перепады настроения, спасать тебя из болота тревог. Она хочет ощущать, что рядом с ней человек, который справляется с собой сам. Пусть у него есть слабости, но он их проживает сам, не заваливая ими всю территорию рядом. Это, кстати, вообще работает не только в отношениях. На работе, в дружбе, даже в семейных делах. Чем меньше ты раскидываешь свои внутренности на всех подряд, тем больше к тебе тянутся. И тем надежнее себя чувствуешь. Важно, чтобы был баланс, не закрываться совсем, но и не превращаться в бесконечный поток исповедей. Попробуй хотя бы неделю просто наблюдать за собой, как часто ты хочешь выговориться, и что за этим стоит. Может, это привычка? А может, страх остаться непонятым? В следующей главе разберем, почему умение держать дистанцию делает тебя не только сильнее, но и интереснее. А еще как перестать искать поддержку снаружи и научиться быть для себя источником спокойствия. Глава 8. Сила дистанции. Почему твой внутренний покой не должен быть общим достоянием. Есть одна штука, которую редко обсуждают даже между своими. Все говорят о честности, открытости, настоящей мужской дружбе или отношениях, где нет тайн. А по факту, если ты каждый раз выкладываешь себя наизнанку, остаешься пустым. И это чувствуют все вокруг. Даже если никто не скажет прямо. Я сам однажды попал в ловушку, был период, когда казалось, что надо обсуждать с любимой женщиной каждый страх, каждое сомнение, каждую мелкую неуверенность. Вроде бы близость растет. А по ощущениям внутри только хуже. Стало тревожнее, больше ссор, она сама стала нервнее. Потому что, по-честному, когда мужик не умеет держать удар, когда его постоянно нужно собирать, женщина чувствует себя не с партнером, а с очередным проектом. Ты для нее уже не крепость,
а стройка с вечными проблемами. Дистанция — это не про холод, не про стену. Это про то, что у тебя внутри есть тихое место, куда не попадет никто. Даже самый близкий человек. И это твой ресурс, твоя батарейка, твоя уверенность, твой порядок. Когда ты ее защищаешь, когда не открываешь все файлы, женщина смотрит на тебя по-другому. Она тянется узнать больше, но понимает, тебе самому с собой спокойно. Вот, например, мой коллега Денис. Ему вечно на работе выносили мозг, дома тоже требовали разговаривать о чувствах. Он попробовал молчать не потому, что обиделся, а потому, что реально не хотел лить из пустого в порожнее. Результат? Сначала обиды, потом раздражение, а потом уважение. К нему стали обращаться за советом, а жена перестала устраивать разборы полетов каждый вечер. Потому что в нем появилась какая-то мужская самодостаточность. И да, он стал интереснее. Почему это важно? Потому что, когда у тебя есть внутренний покой, ты меньше зависишь от одобрения. А чем меньше зависишь, тем крепче стоишь. У тебя бывало, что кто-то упрекал тебя в отстраненности, а ты чувствовал, что это делает тебя только сильнее. В следующей главе поговорим о том, почему твои эмоции — это твоя ответственность, и как научиться не реагировать на провокации, чтобы не терять себя в любой ситуации. Глава 9. Твои эмоции — только твоя ответственность, как не терять себя в любой буре. Вот тут начинается самая тяжелая работа. Потому что быть невозмутимым, когда все хорошо, проще простого. Но вот когда тебя выводят из себя, когда словом бьют по больному, когда ты сталкиваешься с открытым вызовом, тут проявляется настоящая зрелость. И если честно, никто этому не учит. Нас учат быть понимающими, открытыми, чуткими. Но никто не рассказывает, как не становиться марионеткой в чужих руках, когда тебя провоцируют на всплеск. Был у меня приятель Влад. Очень эмоциональный мужик, любил спорить, всегда рвался доказывать свою правоту. И вот его жена это заметила и начала пользоваться. Стоило ей начать какой-то спор, он уже на взводе, готов с пеной у рта объяснять свою точку зрения, только чтобы не остаться неправым. В итоге она его буквально водила на веревочке. А стоило ему однажды просто промолчать, не объяснять, не оправдываться, а спокойно выйти из комнаты, и вся эта игра потеряла смысл. Вот тогда до него и дошло, что твои эмоции только твои, и не надо раздавать их бесплатно на каждом углу. В реальности каждый раз, когда ты реагируешь моментально, даешь волю эмоциям, ты отдаешь контроль над собой другому человеку. Тебя можно раскачать, можно спровоцировать, можно управлять твоим настроением. А когда ты учишься выдерживать паузу, даже когда внутри все кипит, появляется новый уровень спокойствия. Ты перестаешь быть игрушкой для чужих амбиций. Это ощущается не только в отношениях. На работе, в семье, среди друзей все начинают относиться к тебе с уважением, даже если не могут этого объяснить. Однажды меня спросили, а как не срываться, когда задевают по-настоящему? Нет универсального рецепта. Но если ты хотя бы попробуешь не отвечать сразу, дать себе время подумать, это уже огромный шаг вперед. В этот момент ты впервые управляешь собой, а не обстоятельства управляют тобой. Было ли у тебя, что ты пожалел о своих словах или поступках, когда дал волю эмоциям? В следующей главе расскажу, как научиться выходить из ситуаций, где тебя не ценят, и почему иногда уйти — это самое сильное, что можно сделать для себя. Глава 10. Уйти значит выбрать себя. Почему иногда это единственный способ сохранить уважение? Сколько раз ловил себя на мысли: ну, потерплю еще чуть-чуть, может, все наладится. Думаешь, если потеряешь эту работу, эту женщину, этого друга, станешь одиноким и никому не нужным. Страшно. И кажется, что проще промолчать, сгладить, закрыть глаза на очередное унижение, чем собраться и уйти. Но именно это терпение и разрушает тебя изнутри. Я однажды видел, как мой отец ушел с работы, на которой его годами просто вытирали ноги. Он был не из тех, кто скандалит терпел, работал за троих,
молчал, когда его третировали коллеги. И вот в один день он встал, забрал свои вещи и просто ушел. Дома не было ни слез, ни пафоса. Только удивительная тишина и какое-то новое уважение в голосе мамы. Он стал будто выше ростом. Да, было страшно, впереди неизвестность, денег мало, работы другой нет. Но я впервые увидел, что значит держать себя в руках, даже когда мир рушится. То же самое в отношениях. Пока ты терпишь, ты не мужчина, а удобное приложение. Но стоит один раз сказать «я так больше не хочу», уйти, разорвать цепь привычки, и ты вдруг вспоминаешь, что у тебя есть выбор. Может быть, будет больно, одиноко, непонятно. Но зато появляется шанс на уважение не только со стороны других, но и от самого себя. Да, уйти сложно. Особенно если внутри сидит страх, а вдруг я не справлюсь. Но правда вот в чем: никто не обязан тебя спасать. Никто не обязан тебя поддерживать, если ты сам в себе не уверен. Каждый раз, когда ты делаешь шаг прочь от неуважения, ты укрепляешь свой стержень. А без этого все остальное не имеет смысла. Вспомни, когда ты в последний раз выбрал себя, даже если было страшно. В следующей главе разберем, почему самая большая победа — это победа над зависимостью от чужого одобрения, и как начать строить жизнь, в которой не нужно больше никому ничего доказывать. Будет по-настоящему освобождающе. Глава 11. Победа над зависимостью от одобрения. Как жить без вечного страха, быть не таким. Если задуматься, почти все наши компромиссы начинаются с одной мысли: а что подумают другие? Сколько раз ты делал что-то только ради одобрения? Жил не так, как хочется, выбирал не ту работу, общался с людьми, которые тебе не интересны, только чтобы быть правильным, нужным, не выглядеть странно или жестко. Эта ловушка съедает больше энергии, чем любые неудачи. Я помню, как долго сам пытался быть для всех своим парнем, улыбался, когда не хотелось, поддерживал разговоры, которые раздражали, соглашался на бессмысленные встречи. Казалось, если сейчас скажу «нет», меня перестанут уважать. А все оказалось наоборот. Однажды просто устал притворяться и начал делать по-своему. Отказался от посиделок, перестал помогать по дружбе, где меня не ценили, стал реже отвечать на сообщения. Поначалу было неловко, как будто предаешь чьи-то ожидания. Но вместо обиды почувствовал облегчение. Это очень похоже на детство. Ты перестаешь быть тем, кого удобно любить, и начинаешь быть собой. Рядом остаются только те, кто уважает твои правила. Остальные обижаются, злятся, пытаются вернуть тебя в стадо. Но тебе уже не важно. Ты наконец-то живешь своей жизнью, не объясняясь и не просит никого поверить в тебя. Именно в этот момент появляется настоящее уважение. Люди начинают спрашивать твое мнение, замечают твое спокойствие, тянутся к тебе без лишней суеты. А главное, ты больше не ищешь одобрения, потому что оно тебе просто не нужно. Ты перестаешь быть заложником чужих ожиданий. А у тебя бывало, что ты поймал себя на мысли: я сделал это не для себя, а для кого-то другого. Что после этого изменилось? В следующей главе будет о том, как выстроить вокруг себя круг, где тебя ценят по-настоящему, и почему стоит выбирать не самых удобных, а самых честных для себя людей. Глава 12. Твои люди. Почему важно выбирать круг по уважению, а не по привычке? С возрастом все яснее понимаешь, качество жизни зависит от того, кто рядом. Молодым кажется, что главное быть в компании, не остаться одному, чтобы всегда был кто-то на звонке. А потом вдруг ловишь себя на том, что устал быть душой коллектива, устал подстраиваться, устал тратить время на отношения, которые ничего, кроме раздражения и чувства вины, не приносят. У меня есть друг Дима, когда-то у него был огромный круг друзей. Футбол, шашлыки, посиделки по выходным, обмен любыми просьбами. Все казались такими нужными. Но стоило ему поменять приоритеты, стал работать на себя, перестал всех развлекать и выручать по каждому поводу, большая часть друзей просто исчезла. Остались двое.
Вот с ними и оказалось настоящее уважение. Они не требовали, не тянули одеяло на себя, принимали его решения спокойно, могли послать, если надо, но всегда были на связи, когда по-настоящему тяжело. Этот отбор всегда болезненный, не буду врать. Иногда приходится признать, что кто-то был рядом только из удобства, а не из уважения. Но только так выстраивается твой круг. Ты больше не должен никому ничего, и никто не давит на тебя, не заставляет быть кем-то еще. Только ты сам и те, кто действительно принимает твои границы и ценит твою честность. Вот в чем парадокс. Чем честнее ты с собой, тем меньше вокруг становится случайных людей и тем спокойнее жить. Больше не надо фильтровать слова, не надо думать, понравится ли твоя реакция кому-то, и тут начинается реальная жизнь. А ты задумывался, кто из твоего круга остался бы рядом, если бы ты вдруг начал говорить только правду, без компромиссов? В следующей главе поговорим о том, как выстроить такую жизнь, где у тебя нет страха быть не таким, и почему уважение к себе – это база для всего, что ты строишь вокруг. Глава 13. Уважение к себе – фундамент для всей жизни. Вот что реально удивляет. Когда перестаешь ждать уважения от других и, наконец, начинаешь уважать самого себя, словно открывается какая-то новая глава. Все, что раньше казалось сложным отстаивать свое мнение, не стесняться говорить «нет», выбирать себя, а не правильную роль, становится не подвигом, а нормой. Это не происходит за одну ночь, и, честно, сначала жутко некомфортно. Пугает даже, что тебе теперь плевать на чужие ожидания. Смешно, но именно так и начинается взрослая жизнь. Я хорошо помню, как впервые не стал оправдываться за свое решение уйти из давно ненужной компании. Было странно, больше никто не пишет, не зовет просто посидеть. Но появилось ощущение, что ты перестал быть приложением для чужих планов. Все, что делается по желанию, без внутренней необходимости кого-то впечатлять. В работе та же история. Раньше глотал лишние задачи, соглашался на все, лишь бы не подумали плохо. А потом однажды просто сказал «не могу», и никто не умер, не обиделся. Зато стало больше времени, сил, а главное — уважение к себе. Понял, что настоящая ценность — это умение не предавать себя ни в мелочах, ни в крупном. Когда начинаешь ставить себя на первое место, люди начинают это чувствовать. Кто-то исчезает, кто-то злится, кто-то наоборот начинает относиться с уважением. И тут важно не прогибаться под первое недовольство, а держаться выбранного пути. И вот тут рождается главный смысл. Уважение к себе — это не финал, не медаль за хорошее поведение, а стартовая площадка. С нее можно строить любые отношения, менять работу, запускать новые проекты. Если ты сам себе не врешь, тебе не страшно ошибиться, не стыдно попросить поддержки, не больно остаться одному. Потому что всегда есть ты такой, каким себя выбрал. А у тебя бывало, что стоило только перестать себя предавать, и жизнь сама начала меняться к лучшему. В следующей, финальной главе будет не просто вывод, я расскажу, как сделать уважение к себе привычкой, и зачем это вообще все затевать, если хочется большего, чем просто быть удобным. Глава 14. Как сделать уважение к себе привычкой, и зачем вообще все это нужно. Когда читаешь такие истории или слушаешь советы, всегда кажется, ну да, это все звучит красиво, но жизнь ведь сложнее, полно нюансов. Но фокус в том, что уважение к себе — это не какая-то тайная формула, не разовая акция «прояви характер и живи счастливо». Это рутина. Как зарядка по утрам. Как чистить зубы. Вначале непривычно, иногда даже страшно вдруг отвернуться, вдруг не поймут. Но честно, если делаешь хотя бы один шаг, не предаешь себя там, где раньше бы сдался, дальше становится легче. Это тренируется. Попробуй хотя бы неделю говорить честно, даже если не ждут твоей искренности. Не брать на себя чужое, если сил нет. Не соглашаться на то, что противно внутри, даже если хочется избежать скандала. Да, иногда это приведет к конфликту, кто-то уйдет, кто-то обидится. Но в какой-то момент ты поймаешь кайф от простого ощущения. Ты не изменяешь себе,
ты реально держишь свое слово перед собой. Я в свое время начал с мелочей, перестал соглашаться на бессмысленные встречи, стал спокойно говорить «нет» там, где раньше бы промолчал, начал планировать выходные не по чужим запросам, а по своим желаниям. Смешно, но сначала думал, что потеряю всех. На деле остались те, с кем спокойно даже молчать. Остальные растворились без особой драмы. И вот что важно, когда уважение к себе становится привычкой, тебе уже не нужно одобрение, не страшны оскорбленные и неинтересны манипуляторы. Ты перестаешь врать себе, перестаешь бояться одиночества, начинаешь строить жизнь по своим правилам. Все остальное — деньги, работа, отношения — подтягиваются сами собой, потому что базис уже выстроен. Так что если чувствуешь, что устал жить ради других, начни хотя бы с малого. Не жди, когда все рухнет, не ищи разрешения извне. Просто попробуй жить в своем ритме и посмотри, как изменится мир вокруг. А как ты сам учился уважать себя? Было ли что-то, что стало точкой отсчета? Расскажи, мне реально интересно услышать твой опыт. Спасибо, что дочитал до конца. Держи себя крепко и живи по своим правилам.